Всем привет, и это Ава Кирилл. Ну чего сказать? Бесконечное слово. Я тут удалил Авакин. Не играл и получил 10 уровень. И тут к моей девушке моя девушка была в сети, и я пошел к ней. А потом я сказал, что я получил 10 уровень, и дочь пришла. Вот. И дочь сказала.